В общем, всем привет. Снова у костерка. Сегодня мы собрались. Здесь не обошлось без этого, без приключений. В самом-то деле, потому что я прибежал, а оказалось, что зажигалка-то кончилась. Я ее недели, может быть, 3 назад она кончилась. Я зажечь не мог. Она там такое пламя давала, сантиметров 10, может поменьше. Но большое такое, длинное пламя. И, соответственно, и кончилась она достаточно быстро. Я ее нашел где-то здесь. Обычная вроде зажигалка. То ли брак, то ли какой-то буст. В общем, надо было ее выкинуть, я ее куда-то положил, а здесь схватил какую-то зажигалку. И оказалось, что это та зажигалка и есть, которую сразу не выбросил. Ну это ладно, в общем, прибежал я такой, искупался. А сегодня погода-то неплохая, потому что ветер южный. Вроде пасмурно было днем, но ветер южный и как бы достаточно тепло. То есть я сижу в трусах и так далее. В общем, давай я бегать, искать, как же это зажечь, какой-то мох надо или что. То есть по темноте хожу, по кустам. Там хотел в лес зайти, там что-то зашел даже. И здесь смотрю, идет фигура в темноте. Я к нему бегу. Такой бегу, короче. Как бы не испугать в лесу. То я вчера по лесу возвращался по тропинке. И уже подбегая к городу, к академу, там вижу, пара идет. Парень с девушкой. Я стараюсь там что-то покашлять, что-то с носом давай шмыргать. Так еще на расстоянии пока подбегаю. Они, по-моему, вообще ничего не врубаются, не слышат. Я им за несколько метров говорю, можно пробежать? Они... Надо было видеть, как они быстро повернулись. Как бы я им говорю, знаете, не хотел вас испугать. Но как бы, что делать? В общем, как-то так. В общем, к этому мужику я тоже издалека кричу, где зажигалка? А он такой в чем-то идет в одежде, такой с капюшоном. В общем, уже так через раз на 3-й или 4-й, когда я ему начал уже поближе подбегать, до него дошло. В общем, дал мне зажигалку, подошел, давай советовать хвойные эти. Я ему говорю, я обычно корой зажигаю, В общем, березовой корой все удалось. Теперь мы видим такой прекрасный костерок. В общем, вы можете послушать мою болтовню. То есть надо же такой прекрасный костер, огонь нагружать чем-то. То есть чем-то как бы относительно полезным для меня. Может быть, для вас это менее полезно, но какое-то что-то хотя бы говорить там, не знаю, внешнему миру через, опять же, YouTube. В общем, на YouTube здесь поступило такое длинное введение, В общем, на YouTube здесь поступило, вон, видите, там эти, как их, перья. Я пытался перья поджечь. Там огоньки Новосибирска. Там плотина, ГЭСовская, там и так далее. Автомобили там ездят. В общем, один парень написал, что я вот как бы жую там. То есть он немножко другими словами, но что типа, в общем, что философия должна быть четкой и ясной. Я ему возразил, что в самом деле вообще нет. В самом-то деле надо понимать вообще, что такое философия. То есть философия, она как раз, ее можно определить как такую как раз наиболее общую науку, которая может рассматривать какие-то очень общие вещи. Общие и неясные, у которых нету каких-то, скажем так, решений.
там, логических или рациональных, но это так. То есть там, конечно, есть разные ответвления философии, там разные школы, разные философы, взять там тех же позитивистов, неопозитивистов, которые там вот эта философия языка, что да, должна быть, если хочешь что-то сказать, то говори это как бы ясно, что-то такое было. Да, но в своей общей канве все-таки философию следует понимать как какую-то такую наиболее общую науку, которая рассматривает какие-то, можно даже слово предельно общие или предельно неясные вопросы, которые можно вообще рассматривать. Потому что остальные вопросы могут рассматривать другие науки, в том числе и гуманитарные, там социология, там всякие культура там и так далее. В общем, ну, поэтому, в общем-то, это как раз специфика философского знания состоит как раз в том, что вот объект философии это все-таки сложные, может быть даже образные, ну то есть сложные какие-то проблемы, которые как бы невозможно рассмотреть в рамках отдельных наук, да, и даже в рамках каких-то междисциплинарных, скажем так, исследований. Поэтому, в общем, вот что я хотел по этому поводу ответить. То есть, опять же, если взять, я там привел пример Канта и Гегеля. То есть очень довольно-таки сложные для понимания философские учения, где надо там напрягаться и вообще понимать, откуда и что выросло. Там, ну, у Аристотеля тоже бывает там сложные моменты, так вот, если повспоминать кого-то. То есть тут вот ту же самую философию науки взять, вот там вообще вот предельно пытаются как-то посмотреть на это все с каких-то сторон, там не со стороны там вот этих глупых рейтингов, скопусов и так далее, а со стороны вот каких-то предельных таких рассмотрений общих. Поэтому вот так бы я сказал по этому поводу. Еще что интересно в самом-то деле, такого интересного что-то сказать. Костерок уже так себе. Ну, его, правда, можно немножко пошевелить. Он все еще горит, скажем так. Он все еще горит. То есть вот это синее вокруг, это, по-моему, дает футляр. Если из футляра вытащить, может быть, его не будет. Ну, так мне кажется. Так, не помогает, ясно. Значит, это, я думаю, это все-таки линзы как-то. Какой-то эффект в линзах. Там 3 линзы, но работает, наверное, одна все равно. Ну, кстати, можно включить и свет. Вот так это все выглядит в реальности. Костер-то он вот такой. Ну, кстати, не так уж и плохо со светом-то. Как бы можно что-то увидеть. Так что вот так. В общем, что такого еще интересного сказать? Так перед тем, как сюда прибежать, я, по-моему, ОТР, Общественное телевидение России, по-моему, у него была передачка про дизеля. То есть дизель это оказывается человек вообще был, который дизель-то изобрел. Я вот вообще так удивился, интересные такие факты. То есть там гений, ну то есть его гением там называли и сказали, что ну реально был гений, потому что он такой придумал, там целый тип двигателя вообще. Там у него сначала что-то не шло, потому что материалы были не те, ну еще не было там хороших материалов, то есть там, и вообще там
какую-то, сначала он какая-то угольная пыль, что ли, использовалась как топливо. И угольные магнаты, в самом деле, его спонсировали. А потом, короче, начали приходить к тому, что там типа надо жидкость туда заливать. По-моему, это идея того же дизеля, что ли, была. Ну и, короче, у этих угольных магнатов как-то так оказалось, что они сами себе вырыли, то есть на деньги еще и как бы, как сказать, им может быть еще и хуже. Вообще идея склонялась к тому, что его все-таки убили, потому что его просто не нашли, вот этого дизеля. Гениальный немецкий изобретатель, получается, который там реально, ну вот этот механик, там он, этот, в двух местах идет салют, слева и справа. Нормально попал на ТВ. Справа закончился, а слева еще нет. Вон он, в стороне Бердска. Вот так. Может быть, это 10 часов, а может быть и больше. Я сижу здесь один в темноте такой, пишу философские беседы у костра, как сказать. Ну там долгий этот салют-то, слушайте, Бердский. Я вот не знаю, он фокус-то берет это все. Ага. Он фиксированный был. Расфокусировался и все. Ну понятно, ладно. Все понятно. Костер, короче, затухает. Ну, туда можно подбросить дров, но просто я уже, наверное, хватит, наверное. В общем, что сказать-то? Очень интересная история про этого дизеля, в самом-то деле. Потому что, ну, реально, то есть реально человек все-таки получается достаточно таким, реально гений, который там все это придумал, механик немецкий и так далее. Ну, то есть он там на каком-то пароме поехал, и его потом не нашли. То есть там одежду его нашли, все было сложено аккуратно и пунктуально, но а его не нашли больше. И, ну, вообще по всей логике смерть его была там многим выгодна, но это я уже говорю, что там говорили, потому что понятно, что его все эти изобретения, они переворачивали вот это угольным магнатам, которые в те времена, скажем так, были самые магнаты. То есть это все вставало поперек горла. Этот двигатель, который, вообще говоря, ну, я как бы то, что слышал, то примерно и транслирую. И, ну, доказательств нет. Более того, там прикол такой был, в конце объясняли, что и там в каком-то году вот этот паром, с которого исчез дизель, был потоплен немецкой подводной лодкой, на которой как раз стояли два дизельных двигателя, изобретенных тем самым дизелем. Поэтому история вообще интересная. То есть просто вот на это все смотришь, и такой вопрос, слушайте, а капитализм это все-таки такое вот вселенское зло, когда вот реально это вот большая абсолютная вероятность, что это все-таки сделали капиталисты, заказуха. Потому что вот что ни возьми, вот много таких вещей странных, всяких странных убийств, это все происходило из-за денег, из-за дележа контроля власти. В том числе и вот такие вот дизели, скорее всего, привили. То есть, вот, что бы там про капитализм не говорили учебники, но всегда есть человеческий фактор, жадность, жажда контроля. Всегда найдется человек, который будет, обладая огромными ресурсами и возможностями, будет это использовать для, например, убийства людей или там для бомбежки там целых стран. Ну, то есть вот так вот как-то. То есть
капитализма все-таки, наверное, не совсем человеческое лицо, скажем так. Так вот, если посмотреть, вот такой какой-то вывод такой общий напрашивается. И все вот эти вот сейчас война идет на Украине, это же тоже спонсируется капиталистами от оружия американскими, которые там кучу бабла делают сейчас. И сделают в будущем, когда все эти запасы натовские истощатся, старого вооружения. Это же производить-то будет Америка, потому что ей сейчас, у нее-то больше возможностей, скажем так, и более выгодно экономически производить это именно в Америке. Там энергоресурсы стоят дешевле явно, чем в Европе и так далее. Поэтому вот, все-таки, знаете, вот основной тезис такой после просмотра у меня такой возник, что все-таки у капитализма не человеческое лицо, не совсем человеческое лицо. Все-таки капитализм это все-таки какое-то очень большое зло, потому что кем-то он все-таки должен контролироваться. Это так. Не факт, что государство может, вот эти большой капитализм глобальный может контролировать. Deep State. Ну и что, на этом всем спасибо, что посмотрели. Теперь да, на окончании это уголька. И всем до свидания.